Друзья, и это игра Симулятор Снайпера. Я его вот так называю. Ну, Хитман. Что-то там такое. Она для Android по бесплатная, по-моему. Для iPhone, по-моему, стоит рублей 15 или 30. Совсем не помню. Вот, Хитман Снайпер. Я ее почти только что скачала. Ну а пока установка и загрузка, я вам объяснил, что в этой игре надо делать. Можно играть в онлайн либо выполнять мысль миссии. Мы с вами, наверное, выполним либо две, либо одну, скорее всего, одну миссию. И поиграем в онлайн. Так, друзья, у меня нету. Ой, надеюсь, нам что-то выпало. О, 10 тысяч. У нас 144 тысячи. Я сейчас этот. Мы играли в эту игрушку уже. Ну точнее я играл. А. Так, ну что-то произошло. Чуть не палатки, странно. Ну да ладно. Так. Что? Странно. Давайте поиграем тогда не онлайн, а этот миссии по выполнению. думаю, о... одну или две миссии, две или три, думаю, достаточно. Такая прикольная музыка играет. Печально. Ну, естественно. Так, смотрите. Это... Подлагивает. Извините за лаги. Главное, я расслаб. Не нужно, я расслаб. Если посмотреть, я расслаб. извини, конечно. Извини, я не взяла время. Скоро. А главному движущему. движения нет. Так, а, нет, это правая сторона. В правой стороне нет движения. Давайте посмотрим, Я есть. походу спалилась. Конечно же, это моя косорукость.

Сейчас он будет бежать. Так, посмотрите. Пока договоримся. Блин, быстрее. An ex high class prostitute turned fashion model. She's here at Krug's behest and is a key facilitator behind his people trafficking activities. How they met is uncertain, but it's clear Krug thinks there's an emotional attachment. She is a highly talented manipulator and should be considered extremely dangerous. Conclave target kill confirmed. Dimitri Lavkos is the ex-Foreign Business Development Minister for Greece, suspected of pocketing over 50 million in kickbacks before fleeing persecution and going into hiding. He's invested heavily in many conclave activities, including Marcus Krug's human trafficking. Time to take him out of business. Forty-seven. Ah. думаю, нам одной миссии достаточно. Ой, блин, ну что такое -то пустой? Блин, надо найти, в котором... Ой, как хорошо.